Ты русский наш язык, сказал поэт, а я скажу, как беден. Творец всего прекрасен и велик, а нашим языком он с высоты низведен. О, как ты слаб и как ничтожен ты, язык наш, чтобы прославлять деяния Творца миров, источник красоты, как меркнешь от небесного сияния. Могучий орел, прекрасен небосвод, правители земли великими считают, зеркально гладь воды и изумруден лес. И эти же слова и Бога прославляют. Но Он во много раз прекраснее небес, могучее орла и чище вод зеркальных. Бледнеет перед Ним наш изумрудный лес, и вид владык земли и жалкий, и печальный. Но нет у нас иных красивых слов, чтоб описать достойно славу Бога, ужасный и прекрасный крест Христов, и как сладка тернистая дорога. Мы Богу говорим: мне хорошо с тобой, и тоже шепчем на ухо любимой. И бедный наш язык иной не знает слов, но в сердце есть они, неслышны и незримы. Как хорошо бывает предстоять перед Творцом в безмолвном созерцании, из сердца все открыв давать Ему читать слова без слов в блаженном